14 лет мальчику отпускают на проект. Я один приехал в город, в 6 утра приехал на площадку. Ты там был просто как гость. Я чисто думал, что это будет как заработок. Я подумал, что это вообще рилс. А как ты там оказался? Оператору каждому платили $1500. Что вдохновило тебя или почему ты решил стать оператором? Один день не похож на другой. Пошел на площадку без перчаток. Просто взял Сонька, побегал. То есть, где ты снимаешь один стиль, и ты бах, вставляешь другой. Да. Я первым делом купил не камеру, а ноутбук. Многие пренебрегают, я уже видел это. Как они на тебя вышли и как работать с иностранцами? Это отдельная вообще другая история, но Брали с интернета фотографии и вставляли якобы свои. подправил что-то, сказал, вот так лучше будет. Многие говорят, нельзя, ты уже типа взял какую-то планку. Они получили бы свои деньги и все. Но нужно в меру, да, то есть понимать того, что где есть дозволенное. Сказал, мам, я хочу туда поехать. И она отпустила. И ты мне сказал, солнце не светит всем одинаково. Все равно я нахожусь в кино, это главное. Ну, отлично, постановщик Мырза. Это показатель того, что в тебе что-то есть. Ну что, всем привет, дорогие друзья. С вами снова Ракурс подкаст. И у нас с вами сегодня сидит у нас Жан. Это мой один из любимых моих учеников. Ну, давай сразу начнем. Жан у нас, я его представлю, это у нас оператор-постановщик кино и ТВ в будущем. Как говорят казахи, Алаш Са, ты им станешь. Человек, который побывал в Америке. Да, был же в Америке? Да. Конечно же, не по учебе, а по работе поехал, но все равно приятно, да. И побывав там, у тебя тоже есть определенный кейс, почему именно ты, я почему вижу тебя вторым героем, потому что если мы берем про Азамата, то если он у нас человек, который учится в Америке, то ты там был просто как гость. И ты мне сказал, солнце не светит всем одинаково. Ну хорошо, Жан. А скажи, пожалуйста, где ты сейчас обучаешься, и вообще кто ты, чтобы ребята побольше тебя узнали. Окей. Всем привет, меня зовут Жан. Я учусь в КАЗНУИ, Казахский национальный университет искусств. Это находится в Астане. Обучаюсь я на 3-м курсе у Талгата Тайшана Тургумбаевича. Вот. У меня остался еще 1 год обучения. Ты на 3-м курсе? Да, на 3-м курсе. Что вдохновило тебя или почему ты решил стать оператором вообще? Ну, все началось опять же с телефона. Это было 20-й год, кажется. Я купил себе новый телефон. В карантин? Да. Это был Samsung S8. Я вот у него была там какая-то крутая камера, нет, S9, вру. И я начал просто фоткать на телефон, ходить и так далее. Потом у меня был друг, который хотел поступить на режиссера, он вообще обучался, там ходил на курсы как раз-таки ваши. Амирка. Да, Амир. И он говорит то, что вот мы будем летом снимать сериал. Он мне за день до старта сериала звонит. Как нормальный друг за день. Да, и говорит, вот, типа, можешь прийти, посмотреть, возможно, типа, залетишь, типа, ну, на работу. И все, и я приехал, тогда я вот тоже был в Боровом, приехал в город, вся семья там осталась в Боровом. Я один приехал в город, в 6 утра приехал на площадку, это был крайний день подготовки, и продюсер говорит, давай админом тебя возьму. Типа, Женя. Да, Женя. Звали его. Да. Вот, Женя его звали, он взял меня, и еще там были пару пацанов. В общем, у нас было где-то 5 штук, плюс-минус. И вот, и мы начали работать. Спустя неделю я познакомился с вами. Типа не разговаривал вообще ни с кем. Просто был человек, который админ, там, принеси, подай. Короче, Да, иди. отдыхай. Да, отдыхай. И вот, и вы сказали, вот, типа, прогревать начали меня, скажем так. Заинтересовали этой профессией. Я вообще не планировал. Я чисто думал, что это будет как заработок, и просто посмотреть, типа. И в моменте я понимаю, что мне это все нравится, потому что у меня было такое, я перепробовал очень много профессий, очень много у меня было хобби, и все мне надоедало. А тут я что-то новое почувствовал, один день не похож на другой. Очень сильно это меня затянуло, и был решающий момент, когда мы уезжали в Ерейментау. Это нужно было в степи жить месяц, может быть, больше чуть-чуть. Да, ты поехал туда в одних штанишках. Да. Это отдельная вообще другая история, но вот, и когда вот как раз переломный момент был, когда мы поехали туда, я подумал, ну, я понял то, что мне нравится эта профессия, я маме сказал, мам, я хочу туда поехать. И она отпустила. Да, я отпустила. И под конец проекта Сколько тебе лет было? 14. 14 лет мальчику отпускают на проект. 15, сори, вру. Даже 15 лет. Но это вот больше, знаешь, твой поступок вот сейчас в моей голове. 15 лет тебе, и тебя отпускают с какими-то дядьками жить в степи. Да. Спасибо твоей маме.
Ну, у меня мама такой человек, она все время меня отпускала. Вообще, в принципе, я мог куда-то свалить, она никогда не звонила, потому что она знала то, что я не пью, я не курю, О, я не тушу с какими-то пацанами, которые там да, мутки мутят. грязными делами Да, занимается. и она сказала, езжай. Но это очень круто, это похвально. Я бы хотел сказать, Жан, на том проекте мы тоже не знали, что он будет нашим учеником. Был ли прогрев? Прогрев есть всегда. Но нас больше всех удивило, это с Мариной Нетеда, это второй режиссер. Был тоже локейшеном. У нее есть сестра Анна Старченко, она сейчас занимает все фестивали, картины. Это просто потрясающая тоже девушка, она была вторым режиссером. Ну и в итоге, к чему я клоню? Подходит ко мне Жанна и говорит: Александр, мне нужно подняться в горы, говорит, а Пашке сдать уроки, экзамены, да. короче. А у нас съемки, нельзя же уходить, мы готовимся. Блин, а что делать? Я подхожу ко второму режиссеру и говорю: вот нужно отпустить ученика, уроки сдать. А у нас запрещено, табу, никому нельзя покидать площадку. И она так ко мне подходит: Саш, ты же понимаешь, я не могу ему сказать нет. Это же уроки. Он просит пойти сдать уроки. И она в этот день так сильно тебя зауважала. Мы Жанна, естественно, отпускали. Он поднялся в горы, сдал Пашке все экзамены и спустился вниз. После этого все перестали считать тебя ребенком. Все сказали: Жан, это взрослый, осознанный человек, который знает, чего хочет, который знает, к чему он придет. Ты, если не ошибаюсь, у нас HDMI кабеля подавал, Да, да? да, да. И там Плейбэком ты был. проявил свое очень большое желание, он тоже хотел снимать на телефон, и мы ему предложили, пошли с нами. Но я не знаю, сколько ты думал. Думал ли ты вообще остаться с нами или нет? Ну вот, я думал об этом, типа, где-то неделю проекта. Ну вот я окончательно понял это уже, когда мы завершали, кажется, это мы снимали пещеру в горе. Да. И вот я помню, на закате мы сидели, я с камерой, вы мне на камеру, вы мне дали камеру, что я подавал вам ее. Я в моменте осознал, блин, я хочу этим заниматься. Вот когда в моменте ты стал подавать камеру, не было ли у тебя ощущения, что ты просто какой-то подавальщик? Нет. Или ты это воспринимал по-другому? Ну, есть же люди, которые думают, что приду в кино, я буду типа шестерить. Что, я шестерю тебе, что ли? Типа камеру подаю, все стенды. Почему ты в этот момент об этом не подумал? Да нет, это, знаете, я был школьником, и для меня это уже было нечто. В плане, чтобы я кому-то, ну, допустим, оператору-постановщику подавал камеру, это уже для меня какой-то успех был. Потому что, ну, школьник, чем ты занимаешься? Приходишь домой, игры играешь, и все. Ну да. Хотя, учитывая, что ты тоже играешь. Но в меру просто. Ну да, типа... Но это же, я не говорю потому, что это нельзя. Можно играть, но нужно в меру, да, то есть понимать того, что где есть дозволенное. То есть мы как творческие люди, мы все, если ты вспомнишь, да, зайди в любой офис, хороший, навороченный, там у всех стоит что? Плойка, да. Да, PlayStation и играть. Творческие люди должны как-то отвлекаться. Ну хорошо, учитывая, что ты вот, давай, немножко о твоем пути, да, ты у нас прошел сериал, и ты пришел к нам в ракурс фильм. Сколько ты у нас отучился по времени? И ты вроде до сих пор с нами, Да. не покидаешь нас. Да. Почему? Ну, обучаюсь здесь уже 4 года, получается. Не ухожу, потому что это, ну, во-первых, мне нравятся люди, которые здесь обучаются, общество. Это очень... Это те люди, с которыми ты можешь дальше развиваться, которые развиваются вместе с тобой и которые обязательно чему-то и научат тебя. Это первое. Даже учитывая, что ты что-то знаешь. Да, даже если я опытнее, они всегда чему-то новому учат меня. Это всегда так происходит, потому что разные мировоззрения и разные думают по-другому. Кто-то, может быть, где-то обучался до этого, пришел сюда, и это тоже знание мне, может быть, типа... Будет полезно. Да, полезно послушать. Вот, допустим, подкаст Азамата. То же самое, типа, послушал, что-то новое для себя узнал. Вот. Второе, это одна из... Ну, хотя, может быть, единственная такое комьюнити, такое общество, такая школа, в котором обучают прям кино, и ты, когда находишься, ты не думаешь, что ты какой-то там левый чел, чем-то другим занимаешься, как многие говорят, мне, допустим, в школе говорили так, ты не тем занимаешься, типа, у тебя не будет будущего, мне так учительница... Ты занимаешься хобби, о. Да, мне так учительница по русскому языку говорила, тут никто так не будет говорить, тут, наоборот, все будут поддерживать. Ну, по идее, да. Здесь я с тобой согласен. Мы стремимся к тому, чтобы все творческие люди, включая тебя, Азамата, всех тех, кто у нас выпустились уже, чтобы они возвращались, они понимали, что здесь все такие же сумасшедшие, как ты сам. Сумасшедшие это в положительном ключе, да, почему? Потому что, вот ты же сам как говорил, Азамат, там, неприемлемые переработки 12 часов, но мы как дебилы фигачим больше. То же самое стендап по стенам, но это не в упрек им, ни в коем случае мы сами на это идем, мы тоже можем работать более 20 часов, и есть какой-то вот это, да, запал, какой-то это сумасшедший, все сидят, немножко спят, но Жахдай вот этот вот до сих пор присутствует, и он хочет быть с ними. Прет тебя. Да, да, да.
Скажи мне, пожалуйста, насколько был сложен путь от момента школы до момента вуза и поступления в вуза? Ты же поступил в вуз на грант. Насколько Да. был сложен данный путь? И что ты сделал для того, чтобы поступить на вуз на грант? Ну, мы фотографировали, в первую очередь, операторство, видеосъемка, это все фотография, потому что видео это уже 24 кадра в секунду. И вот вы в первую очередь говорили, перед тем, как поступать, приступать к видео, всегда научись фотографировать. Я помню, я взял какую-то камеру, это я тогда работал вдруг в каком-то продакшне, таком TikTok, и там была камера A7S2. Я помню, я вам приносил фотки, вы мне сначала сказали, вот третья, вот по вот этим линиям просто фоткай. Я фоткал и так научился фоткать, короче. Не, практика, конечно, Да, практика, а как по-другому? Вот, ну, первое самое, это вот, опять же, фотографировать, и приносил вам, вы говорили, вот здесь, допустим, воздуха много и так далее. И вот готовился так к университету, но опять же, я лениво готовился, я признаюсь. Это уже спустя время ты это понял, Да, когда да, ты да. увидел других. Да, допустим, были другие, которые тоже поступали, у них намного больше было портфолио и так далее. И в моменте я начал собирать слишком резко. За 3 дня до выступления, как все это делают. Ну, типа того, да. Начал заучивать, но мне повезло в том плане, то, что у меня был ЕНТ максимальный, у меня был 34 из 35, и еще мне повезло то, что я физику хорошо знаю. И мне оставалось только нафоткать, ну и изучить художника. Строение камеры я уже знал в то время. Но вообще в творческих вузах, я тебе скажу сразу такую легкую ремарку, для тех, кто в будущем будет поступать, посмотрев этот подкаст или какой-то другой, важно в первую очередь все-таки портфолио. Да. То есть они смотрят на то, как ты умеешь фоткать. А сразу хочу предупредить всех, кто здесь будет смотреть наш подкаст с тобой, да, еще видно сразу, когда берут с интернета. То есть почерк фотографий виден сразу. У меня есть ученики, допустим, которые, я когда еще в свое время учился, они брали с интернета фотографии и вставляли якобы свои. И это видно сразу же. То есть, где ты снимаешь один стиль, и ты бах, вставляешь другой. Да. Понятно. Но ты все-таки собрал. Ты в любом случае у нас же фоткал. И у тебя в любом случае уже кейс, портфолио был собран из фотографий. Он все-таки кое-какой, но уже был на уровне, да? Да, он, кстати, был лучше всех на курсе, по идее. Вот, видишь, даже учитывая, что люди больше и несли. То есть важно не количество, важно качество самих фотографий, к чему ты приводишь. Хорошо, будучи поступив в вуз, когда ты поступил, кто у тебя мастер и чему он тебя уже научил, допустим, за последние 3 года? Ну, у меня мастер, повторюсь, Талгат Турумбаевич Тайшанов. За эти 3 года он меня научил, по идее, многому. Особенно систематизации, это первое. Второе, это документации. Потому что это очень важно, никто у нас не обращает внимания. Допустим, если вы послушаете подкаст с Азаматом, документация — это очень важно, потому что могут просто отменить съемки. Систематизация в том, что он подходит к обучению с точки зрения не творчества, а то есть с точки зрения, как сказать, ну, допустим, собрать камеру. Это не творчество, это вот механизм, ты просто делаешь это на уже интуитивном уровне, это инженерия скорее. Да, там прописано, что как делать. Да. Либо там принеси стенд, допустим, это физическая сила, это не творчество. Он говорит то, что вот эти все моменты, они важны, потому что это как бы секунды, которые, допустим, ты пошел на площадку без перчаток, там, в холод, и ты ходишь, мерзнешь, а все это здоровье, экономия времени и так далее. И потом это может тебе аукнуться. И он говорит, что все это нужно контролировать. Тайшанов Талгат Турумбаевич тоже у меня был мастером, один из мастеров, и он один из первых, кто очень сильно разглядел во мне преподавателя. То есть он сказал мне, давай ты попробуешь на моих учениках преподавать. Это было 2013 или 2014 год, я был на 2-м курсе. Не, подожди. В 2011 году, в 2012 я поступил, да, 13-14 год я преподавал первошам, это была Демилис Басарова и Джусупов Ирлан. Это была их группа, я вместе с ними сидел и преподавал им. И вот тогда я раскрыл себя преподавателя больше, он это увидел, сказал, ты должен преподавать, тебе это классно получается. Спасибо ему, кстати, большое. Если будет слушать, салам. Ну хорошо, Жан, отлично. За все такое время что ты снял? Есть ли какие-то работы, которые ты снимал, если какие, то расскажи. Я знаю, у тебя очень много, ты у нас парень такой, не сильно любишь хвастаться, но если не ошибаюсь, ты очень много брендов тоже уже снял, например. Ну, крайняя реклама это была для Porsche. До этого мы снимали для Astana Vision.
Это, получается, сеть глазных клиник. А до этого мы снимали Крэп-кафе из крупных. Если не ошибаюсь, давай про Крэп-кафе немножко поговорим. Там бюджеты прям нормальные были, да? Там Нормально это миллионами исчислялся. Да. Мы не будем называть сумму, потому что ну, это будет коммерческая тайна, конечно же, но миллионами исчисляется. Что было сложного в данном проекте? Сложность была в том, что режиссер Диас мне звонит за день до съемок, набирает: приезжай срочно, есть съемка. Я такой: окей, мне как раз было делать нечего, приехал в офис его. Он говорит: вот, сценарий лови. Он мне дропнул его, airdropнул, я прочитал, сказал: круто, давайте снимать, как вы хотите это снять? Типа, я подумал, что это вообще рилс. Типа там, просто взял, Сонька побегал. Я у него спрашиваю: как вы хотите снять и на что? Он говорит: Алекс. Я такой: стоп. Я такой: оп. Это же рилс. Да, и он мне объясняет вот это все, то, что он хочет, прям как реклама Starbucks, он мне показал референс, то, что он хочет примерно вот так снять. Я потом у него спрашивал, типа, почему, типа, меня именно, почему не других операторов? Он говорит: ну, я вижу, как ты двигаешься и так далее, я хочу с тобой поработать, я с тобой уже работал, я с ним снимал рилсы как раз-таки. И он говорит: мне нравится с тобой работать, давай поработаем. Я такой: окей, примерно понял, что мне надо, набрал вам, пригласил как гафера, вот вы согласились. Ну что вы, Да. ученику не выйти гафером. И мы начали считать смету, вот, и приезжали на локацию, все это очень в короткие сроки, не спали, я помню. Ну, вообще, понимаешь, я немножко ремарку, да, я понимаю, о чем ты рассказываешь, но я бы тебе хотел немножко структурированно, чтобы ты шел по диалогу, даже учитывая, что у тебя был короткий срок, у тебя было самое важное, это что? Команда, И? оборудование. Ну, помимо оборудования у тебя была же раскадровка, Да, раскадровка которую ты сделал. на локации. Мы приехали на локацию, полностью все ты раскадровал по секундам. У тебя каждый кадр был расписан, если не ошибаюсь, в день съемок ты не сделал ничего лишнего. Да, То есть у тебя все было четко. Если ты посмотришь, реклама реально сильная. Мы из ночи сделали день. да. Это очень похвально. Насколько вот ты ощущал зону ответственности в тот момент, когда ты снимал данный ролик? Честно, я очень волновался, потому что в первый раз я до этого снимал только этюд и дипломку. Ну, небольшие работы. Ну да, назовем так. да, небольшие работы. А тут типа коммерческий проект, где типа крутятся большие деньги. Полноценный режиссер, который состоявшийся, большая команда. Очень волновался в плане управления. Ну, как 17-летний парень, тогда, мне кажется, да, 17 было. Да, год назад. Вот, как 17-летний парень может управлять всей этой площадкой, где 40-летние дядьки бегают, все стены таскают, там, ставят свет, и вот. Очень- Справился ли ты с этой ответственностью? Ну, считаю, на 70%, наверное, потому что в некоторых моментах я волновался, в некоторых моментах вы мне подсказывали, но в целом достойно, думаю. Да, ты прав, ты хорошо себя оценил, я бы тоже тебе дал 70%, если по стабильной шкале. Почему? Потому что волнения у тебя были, я их видел, и почему я вышел на данный проект, многие там у нас даже в школе задают вопросы, типа, вот то как Жанну вы выходите, нет. Когда к нашим ученикам приходят большие проекты, большие деньги, это естественно, что, как ты и сказал, это большая зона ответственности. Очень большая. Да. И чтобы эта зона ответственности не передавила тебя как личность, здесь находимся мы, которые так вот оп, стоять, не падай, ровнее иди, ровней, и проходи дальше. Но здесь большой ты молодец, это мы очень рад. Отсюда получается, то есть итог, да? Ты, будучи якобы мобилографом, но с образованием оператора, тебя пригласили на большой проект работать с миллионами, снимать большую рекламу. Ну, это круто. Но при этом у меня до этого не было ни одной рекламы. Но пригласили. Да, но пригласили. Это показатель того, что в тебе что-то есть. Но давай еще скажем, что как ты вел данный проект. Если не ошибаюсь, ты и покраску контролировал. Да, там было очень много трудностей. Я контролировал почти весь постпродакшн, потому что, ну, я начинал с монтажа. Я первым делом купил не камеру, а ноутбук. И больше был склонен к этому. И во время того, когда режиссер мне скидывал драфты, там, черновые, я ему подправлял, говорил что-то как. Иногда саунд-дизайн там чуть подхрамывал, я там говорил: скидывай проект, подправил что-то, сказал: вот так лучше будет. И вот. Отсюда следует вопрос. Кто такой оператор для тебя? Оператор? Ну, это не только человек, который снимает, но и... Наверное, это человек, который творит больше, который видит глазами,
как мне сказать, И воссоздает все, что видел. ну, скорее, да, он, мне кажется, если режиссер придумывает миры, оператор должен их воссоздать, чтобы это верилось светом, кадром, движением. Чем отличаются, допустим, проекты, которые ты вот снял за деньги большие, от проектов, которые ты снимаешь в ВУЗе? По времени, самое первое. Второе, это по творчеству скорее. Когда большие рекламы, у тебя нет времени думать. Ты должен был подготовиться и подумать заранее. А что для тебя подготовка? Подготовка — это вот, опять же, раскадровка, какой здесь будет цвет, какая оптика, какая камера, какое движение, команда и так далее. Отсюда вопрос. А насколько важна команда на площадке? Команда очень важна, потому что от команды зависит все. Ну, ты же главный. Да. Но даже если я главный, то если команда, допустим, не уважает тебя, либо, я не знаю, там еще какие-то, может быть, нюансы, то весь процесс может встать. А если команда, допустим, поддерживает тебя, они горят этим же, идеей и так далее, то она будет тебя только толкать вверх, и в некоторых моментах, допустим, там, если в кадре что-то не то, они тебе придут и на ушко просто шепнут, и все. А если бы, допустим, какие-то терки были бы, им было бы просто пофиг. Не сказали бы? Да, они не сказали бы. Они получили бы свои деньги, и все. А насколько, вот, то есть ты уже снял проект же крупный, да, ты получил уже деньги. То есть назовем так, постановщик, то есть нам не разрешают называть нас постановщиками. Почему мы не применяем данную сленг? Потому что нам мастера не разрешают, пока мы не снимем какой-нибудь фильм, сериал, пока Да. нас не наградят данной позиции, да. Но ты назовем начинающий постановщик, да, такой, который только-только набирает обороты. Не брезгуешь ли ты ассистировать кому-то после того, когда ты был постановщиком? Многие говорят, нельзя, ты уже типа взял какую-то планку. Честно, не задумывался об этом никогда. В плане зовут ассистировать, я ассистирую. Зовут там помочь, помогу. Зовут снимать, сниму. Я не брезгую насчет этого. Это все равно я нахожусь в кино. Это главное. Совершенно недавно ты был в Америке. Да. А как ты там оказался? Ну, изначально я ехал по программе Work and Travel. Но потом как-то все закрутилось, завертелось, то, что мой работодатель оказался киношником, ну как киношник, который снимает тоже ролики. И он освободил меня, сказал, вот, можешь фоткать мои бассейны, можешь снимать. И мы, вот там я познакомился с оператором Джон, и вместе с ним мы снимали ролики. Я потом летал в Нью-Йорк, там снимал рэперов, скоро, возможно, ролик выйдет. И снимал еще подкаст в Лос-Анджелесе. Вау, нифига себе. И как отличается, допустим, ну ты немногое увидела Да, в Америке, но как отличается ихняя съемка от нашей? И в цифрах, если ты можешь что-то озвучить. Да, конечно. Давай цифры сначала. Если в цифрах, когда мы с Джоном отрабатывали проект, там, может быть, ролик ставят этот там. Это вот были просто 2 дня съемок. Там 5 спикеров в первый день, 5 спикеров в другой день, кажется, что-то такое было. И оператору каждому платили по $1500. Было 2 оператора. Был звукарь, я звукаря не знаю, сколько ему Ужас. платили. Да. $3000. Уже только за людей. Без техники. Это еще не считая света и техники. Да. И это немного, это типа средняя рука. Нет, это ниже среднего. Я знаю, сколько средний оператор получает. Средний оператор получает в смену 4500 плюс 6500 плюс-минус вот так. Тысяч. Долларов в До 10 свидания. часов. Я уезжаю в Америку. Ужас. И у нас в этом же времени эквивалент сколько мы здесь? Даже если ты будешь топчиком. Ну, топчики, наверное, миллион только тенге. Это всего лишь $2000. Это вот примерно как Джон зарабатывает в день, который Ужас. снимает свадьбы. Вот. Ужас, ужас. Да, цифры, конечно же, у них очень разные и колоссальные. Конечно же. А касательно работы? Опоздания или света, техники, какого-то скилла? Честно, прям таких различий не увидел, но просто я увидел, что они очень такие любят, когда все четко по полкам. Они любят, они перфекционисты. У них, допустим, когда они мне даже на монтаж, я занимался постпродакшн тоже, скидывали файлы, у них все было отсортировано. Там интервьюшки, подсъемки, да, они были, знаете, даже в подсъемках внутри, там они отсортированы по датам, по месту. По таймингу да, даже, по таймингу, по всему они прям сортируют. И также в работе, когда они приезжают там, допустим, с Сетвагеном, у них все по полочкам, все аккуратненько, все чисто. По операторскому я ничего такого не заметил, только я заметил, что у них кадрирование чуть-чуть странненькое. Ну и свет они ставят таким, скажем так, если интервьюшки, они ставят просто такой
Мы любим контраст такой, если это кино, да, они ставят более такую плоскую, красивую картинку просто Глянцевую. там. Да, глянцевую. Они стараются все так. Насколько тебе было тяжело после того, как ты приехал с Америки в Казахстан опять снимать, насколько тяжело было трансформироваться к нашим реалиям? И достаточно ли ты делаешь для того, чтобы, может быть, изменить эти реалии? Что ты делаешь для этого? Чтобы привести вот эти вот американские какие-то ценности. Я не говорю, что мы должны быть американцами, да? Но есть определенные вещи, лично я хотел бы видеть у нас на площадках. Ну, я, честно, очень давно наблюдаю за некоторыми американцами, я с ними познакомился тоже. Допустим, я знаю человека, который снимает «Оскар». Сама передача «Оскар», и это оперпост там. Я с ним как-то общался, и я хочу здесь поменять некоторые, скажем так, допустим, строение площадок, как мы готовимся, вот это все. Многие пренебрегают, я уже видел это. Подготовкой. Да, подготовкой. А американцы, наоборот, они готовятся сколько надо. Допустим, те же самые продюсеры, они не торопят, ну, как сказать, может быть, торопят, но они дают полную свободу, чтобы ты прям полностью все максимально подготовился, чтобы на площадке не было каких-то нюансов. Я хочу это принести, я постараюсь также делать на своих площадках, готовить и так далее. Подготовка, Да, прежде всего. подготовка. Скоро, если не ошибаюсь, у тебя проект. А если не ошибаюсь, преддипломный, да, у тебя? Ну, будет преддипломный. Ну, это И обязательное, дипломка. то, что у тебя в программе в ВУЗе. Да, и еще сейчас планируется, вот только сегодня утвердили бюджет, документальный фильм. Документальный фильм планируется. Отлично. А вот ты учишься в ВУЗе. На каких камерах, техники, на какой вы практикуетесь или снимаете? У нас в универе есть Red, Алекс? Dragon, второй Alexa. Честно, не знаю, какая Alexa, я не помню, но лет 10 плюс-минус, если так считать. Если не ошибаюсь, у тебя в ВУЗе есть павильон. Как Да. часто ты в нем снимаешь? Все университетские проекты там снимаю. Я там снимал этюд, там снимал... У нас был проект Абая, там по какому-то слову Абая нужно было снять по какому-то сценарию, как короткометражный художественный фильм. Угу. Ты говоришь, когда мы говорим слово павильон, что это значит для тебя? Павильон — это значит, у тебя есть постоянное солнце, это раз. Ну, в плане, если ты снимаешь, ты не будешь следить... С помощью приборов, да? Да, с помощью приборов. Если ты снимаешь, допустим, на улице, тебе нужно тайминги, там солнце, когда будет с какой стороны, там этого нету, там ты можешь свет выставил, все снимаешь. И там никто не подойдет к тебе, там какой-то прохожий, вы кино снимаете, это, да. Не будет таких зевак. Павильон — это скорее то место, где ты можешь просто запереться и творить. И в нем можно построить дом. Да, построить дом, там можно целый кварталы построить, я не знаю, если там какая-то миниатюра. Если есть миниатюры, то можно на них построить. Да, я с тобой здесь тоже целиком полностью согласен, что в павильоне можно построить все, что ты захочешь. И наш злейший враг — это солнце, которое постоянно от нас убегает. Теперь скажи мне, пожалуйста, какие у тебя есть, может быть, планы на будущее, ближайший год? Ну, я понимаю, скорее всего, это закончить вуз. Дальше что? Снять диплом. Я хочу снять очень хорошо. Применить весь свой опыт, который я накопил за это время. Угу. А после диплома, скорее выйти в большое кино, но опять же, это такая история, кто-то должен предложить и так далее, это все такое. Вот. Ну, реализоваться хочу как полноценный оператор. Отлично. Хорошо. Ну, давай коротко, как говорится, Амирали Блиц. Попробуем тебе на нем поэкспериментировать и задам тебе быстрые такие вопросики. Что ты выберешь? Хорошую дорогую камеру или крутые объективы? Крутые объективы. Ронин, то есть это механический или стабилизатор стадикам? Механический в плане... Но есть же Ронин, который, он электрический, и механический стабилизатор, который с помощью весов работает. Скорее механический. Механический. Хорошо. Выберешь ты, сейчас правильно, съемки со штатива или съемок с рук? Ну, тут зависит, какой сценарий фильма. Если, какой сам фильм, если какой-то, допустим, экшен, то, конечно, с рук. Если какая-то... Типа вот мы снимали в Орале, там у меня было все со штатива, потому что режиссер вдохновлялся Тарковским. Это у Тарковского такие, он любит длинные, широкие планы и так далее. И я пытался там как-то скопировать все это. Блин, я забыл про это совсем поговорить с тобой. Уже совершенно недавно работали
Иностранцы. Да. Как они на тебя вышли и как работать с иностранцами, тебе, будучи, живя в Казахстане? Да. Короче, это очень такая история запутанная. У меня есть друг Борис. Он живет в Германии. Он сам фотограф, он также выступает как оператор иногда. Он в основном фотографирует тачки, как раз такие, которые вы видите в, может быть, автосалонах, как там Porsche какой-нибудь красиво едет, там где-то листья разлетаются. Это вот все он фотографирует официальным дилером. Вот в Германии это все происходит. Ему написал Егор, это режиссер, он с Сербии. Спросил, есть ли оператор какой-нибудь, мы хотим в Аральском море снять фильм. Борис, ну так, мы с ним не часто общались, но он меня знал как оператор и видел мои работы, мы подписаны на друг друга в Инстаграме. И, кстати, Инстаграм это очень мощный инструмент, с помощью него я с очень многими людьми познакомился. И он мне написал, я сказал, давай скинь сценарий, я так пригляделся, подумал, блин, я хочу такое снять, поэкспериментировать. Очень интересный был бы опыт. Мы месяц готовились. Потом у нас тут была сложность в том, что мы не могли поехать заранее на локацию, приехать, да, раскадроваться и уехать, допустим. И потом подумать, может быть, что-то переделать. Там, потому что туда добираться 3 дня, именно конкретно на Аральское море. Это с учетом самолета. В плане, ты самолетом прилетаешь на конкретную точку, потом на поезде едешь дальше. Мы примерно нарисовали все это на бумаге, примерно поняли, какие хотим кадры, количество. После мы приехали. Точка встречи была в Алмате. Мы приехали с Алматы, потом получается ехали до Аральского моря. Мы приезжали со стороны Узбекистана, потому что у нас в Казахстане все разобрали, там не осталось ни кораблей, ничего. А в Узбекистане это сделали как типа музей, короче. Там все ограждено. Можно подойти, пофоткаться, но разрушать ничего не дают. По металлу, там корабли тем более. Там есть очень много кораблей. Мы приехали, и нам повезло мне повезло скорее то, что у нашего актера одного, он не знал, что мы выезжаем в Узбекистан, его не забыли предупредить. Да, у него не было загранпаспорта. И его не пустили в Узбекистан, он в Шымкенте потом делал загранпаспорт, потому что нам повезло, по идее, то, что у него прописка была в Шымкенте, типа он сам с Шымкента. Да, и он быстренько сделал загранпаспорт за день. Но мы поехали дальше, получается, он через день приехал. И это дало время. Да, это дало время, и я сказал режиссеру, давай мы объездим все локации. И мы просто день ездили по всем локациям. Но опять же, это твой опыт, да, который ты получаешь, который ты применил в нужный день. То есть это касательно к чему я это клоню, к тому, что многие ребята, которые обучаются, они игнорируют знания и говорят, готовься, делать, не надо, потом, мне это не нужно. А как это сейчас модно говорят, я как он, фристайлер, или как это говорят, оператор, фристайлер. Это неправильно. Потому что в нужный день тебе, вот как тебе позвонят иностранцы, и ты будешь вынужден поехать с ними поработать, а если у тебя не будет опыта, то ты, естественно, ничего не сделаешь, да, это будет тяжковато. Кстати, хочу сказать, что это был коммерческий проект, это не был творческий проект, это был полностью коммерческий. Это был проект, в первую очередь. Даже если это был коммерческий, ты все равно творил. Если ты даже продумал логистику, то есть у вас не было, допустим, в том случае, если был бы у вас Азамат как исполнительный продюсер, он бы продумал всю логистику, где ты возьмешь, что ты возьмешь, ты бы занимался полностью только творчеством. Но... Кстати, хочу сказать про продюсера. Там был продюсер с Санкт-Петербурга. Его, мы все звали его Василий. Это очень крутой чувак. Он сейчас обучается на продюсировании в Израиле. Чтобы вы понимали, мы, находясь в Мойнаке, вообще в глуши, где пустыня, у нас было 3-разовое питание, нормальное. Это не просто там... Не просроченный салатик. Да, не просроченный салатик, а реально натуральные продукты, там, может быть, манты, плов. У каждого была своя комната, где мы могли спать, и нормальные условия. Плюсом у нас каждый день были у каждого там, допустим, по стопке 0,5 воды, потому что жара была 50 градусов. И там наше было условие с Муратом, что просто он, может быть, если покупал бы колу, и у нас каждый день... Райдер. Каждый день на протяжении 6 дней у нас были колы и печеньки. Ну, круто. Ну, давай, к завершению к нашему блицу. Быстренько выбирай, гафер или фокус-пулер. Кого возьмешь в команду? Гафер. Большие деньги или крутая команда? Крутая команда. Сериал или фильм? Фильм. Клип или реклама? Реклама. 2 человека, которых ты возьмешь. Вот тебя зовут, завтра на проект идешь. 2 должности, кого берешь?
Именно должности, не будем говорить поименно. Вот ты завтра то же самое, в Орал вылетаешь, говоришь, 2, какие должности ты будешь брать с собой? Скорее всего, гафер и ассистент оператора. И ассистент оператора. Отлично. Ну ладно, на этом, думаю, вопросы все. Я не знаю, что тебя еще можно спросить. Я думаю, мы с тобой тоже встретимся через год, через 2, чтобы мы поняли вообще, к чему мы идем. Так, спасибо большое, что пришел. Вот мы пообщались, наконец, спустя столько времени ты поговорил со мной. Тогда это что-то ты стеснялся этого всего. Ну, отлично, постановщик Мырза. Спасибо, что заглянули. Все, на этом будет салах.